Салям бетагатгаля. Салям бетагатгаля. Кадрлы достар, мы едем в город Нефтекамск, который находится на границе Башкортостана и Татарстана. Нефтекамск, Калахна, Кайнар, Салям, скоро мы будем у вас. Зачем мы туда едем, расскажет нам Наи. Я Карамаек. Просто сказали ехать. Я вот сел, поехал. Он просто маршрут, короче, здесь бил, да? То есть вот всё, едем, короче, в Нефтекамск, поехали, короче, да? Потому что без башларга очень такой серьезный эш башларга. Короче, мы будем выпускать, что мы будем выпускать? Что мы будем выпускать-то? Нефтекамский бар, огромный такой завод. Да. И там выпускают коллагены, всякие витамины, тмины, да. Очень... Синол. Синол, да. Синол. Самое главное, доктор, синол. Вот это тема вообще. Мен синол скоро расахман, доктор. Синол от башкирской домохозяйки. Опробовано на себе. Да. Вы же вечером синол не пробовали, чтобы мы сейчас не останавливались, да? Кстати, синол ты даже протестировал на себе Азамат. Это было мощно, короче, да. И Я до думал, не доеду. До детского садика не доехал. Урмангай угргай. Прежде чем что-то сотрудничать с кем-то, выпускать какую-то продукцию, мы на себе все тестим, доктор. Вот Азамат на себе протестил Да. синол. И Продукт я... ВО Да. работает. Продукт для удобрения. Точно! Максимально удобрительный синол совет. Где этот синол выпускает? Коллаген где выпускает? Где тмин выпускает? Мы именно в это производство и едем. И хотим как раз посмотреть, насколько там все стерильно, чисто, классно, да, то есть, ну, вот насколько это производство очень хорошее. Да, на разведку едем, на разведку. Вот здесь вот производство, смотрите, какое длинное такое здание. Капец он дал. Сначала будем знакомиться. Никаких договоров пока. Они надо все слушать. Здравствуйте. Здравствуйте. Нельзя, да, снимать, говорят? Сейчас они скажут, что можно, что нельзя, да. А, да? Здравствуйте, проходите. Здравствуйте. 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 Станки, короче, снимать нельзя. Да, именно станки не снимать. Почему? Коммерческая тайна. А мы знаете как? Коммерческая Мы знаете, как Мы сами даже делаем? сами один станок Конкурентов. приобрели, у конкурента посмотрели видео. Смотрим Так видео. сами же шпионили. Вот так же делают и другие. Короче, Меня сами шапа- зашпионили, увидели у конкурентов станок, такой же станок приобрели, и сейчас не хотят, чтобы другие за ними чтобы не шпионили. узнали. Да, чтобы третьи не узнали. Миляшапа, вы сами чужие эти покупаете костюмы? Покупаете чужие костюмы, смотрите на Я них? еще казахские рилсы переделаю. Так что мы все такие. Пойдем что-то помыть. А, руки, да? Еще и руки надо помыть, доктор. Сейчас. Вот я вообще стерильный, не Чай пить. У нас один обед и 2 чаепития, потому что люди устают, то есть больше, чем 1,5-2 часа работают, продуктивные люди не могут, поэтому им даем отдохнуть, перезагрузиться и заново, получается, вступить в работу. А если, получается, нету вот этого чаепития, то продуктивность падает, да? Ну и люди настроение плохое, мы же для людей работаем. Так что, если вы хотите, чтобы у вас сотрудники работали продуктивно, доктор, 2 чаепития, 1 обед должен быть. Начнем со склада? Да, сырье мы его закупаем из Индии, Китая, из Эфиопии напрямую. Как вы закупаете с Индии, с Китая, блин? А вот эти, что с башкирских полей уландардан йылган продукциядан эшләйбез деп. Крапиву возьмем в завозняке, крапиву. монтажируем. Ага. Карасина тоже в завозняке. Ага. Осиночек тоже шаблару, в башкирцев тоже. Алло. Усак. Усак? Ай, Ага. усак койрысы тоже бет сатылат. Ага. Чорынтын бізде өсмей, шамарға бізден сата алабыз. У рабочих иммунитет очень хороший, народ, Не не болеет. болеют, у нас нет больничных. Больничные не надо платить, потому что доктор бында алар ингаляция бында, готовая, заводта ингаляция. Самые полезные травы, еттер сыгарып яталар, evet, доктор. Из-за этого ни один сотрудник не болеет. Они только оздоравливаются на это производство. Мини познакомились. Да. Кстати, Гюлешлер, я даже не покажу. У нас вообще семейная компания, моя супруга, мы сооснователи, вместе начали. Вы Да, сооснователи, да, да. Теперь Розалия у нас замдиректор по маркетингу, я генеральный директор, это у меня брат родной, это у нас операционный директор, он управляет производством, закуп, логистикой. По рынку нам пришла в прошлом году коммерческий директор, тоже с очень большим классным опытом. Смотрите, доктор, вот это вот кыс хинди, очень полезный продукт. Он, оказывается, сюда приходит как корень, и его потом перемалывают. А попробовать можно? Нельзя, да? Лучше отсюда не надо, А, отсюда не нельзя? надо. Оттуда нельзя. А, нельзя. Вот, доктор, кыс хинди приходит вот как корень. И ты срам. Нет, перемолотый да сразу же. Ему это, ну что, блин, полезные тебе вот эти. А еще 1400 лет назад Тысяч- знали об этом. Да? Китайцы, да? Арабы? Арабы? Да, пророк Мухаммад же Они практически это говорит. полезно. Всему. Улучшает Короче, настроение. если ты не знаешь
в ответ лучше говорить, о, всему помогает. С хинди, если хотите, чтобы у вас никаких аллергических реакций не было, депрессии не было. Если хинди, очень Вот полезный период продукт. цветения мы советуем своим клиентам пропивать до вот цветения, когда вот много же аллергиков, да, как это называется, полиноз, да, правильно называется. Ага. Вот если заранее они пропьют, у них симптомы гораздо меньше или их нету. Вот, потому что производство Килипкина белеп қалды. Қуамды адаптации, представляете, это самое главное. Между прочим, смотрите, вон там вот, смотрите, 3 палета, очень интересные вещи есть. Пойдемте посмотрим. Синол, доктор, это мой любимый синол. Вы все знаете, после того, как я сделала резекцию желудка, у меня начались проблемы со стулом. Ну, ты говоришь, только баралмаем. И вот прикиньте, я потом начала брать, кстати, уже биокликтин, синолын. И сейчас я хочу вам рассказать историю этого синола. Я одела свои розовые шортики и пошла на пробежку. Чуть не обосралась по дороге. Вот. Короче, я выпила 3 таблетки. Их, наверное, по 2 надо пить, да? Сколько надо пить? Вообще индивидуально. Вот кому-то одной капсулы хватает, кому-то 3 не хватает, 4-5 надо. Индивидуально прям надо. По чуть-чуть начинать. Да, свою жизнь, свою здоровье. А мы, короче, сразу взяла такая, думаю, наверное, меня икеу была, то туда үсө өстім. Үсө өстерге лучше с одной капсулы начните, вот девчонки говорят. Я, короче, выпила 3, одела розовые шорты и с утра пошла на пробежку. Я выпила вечером. И бегу я, значит, залезла на гору. А там все машины, ну у нас машины едут, мы внизу находимся. Машины все едут на работу. Я чувствую, что просится синол с остальными продуктами наружу. Очень просится. А я в розовых шортах коротких. Я такая думаю. И у меня в этот момент я начала просить Бога. Я говорю, Аллах Тагаля, прошу тебя, не дай мне обосраться. Дай мне дойти до дома. Прошу тебя, там, даже вот. А куда деваться? К кому мне обратиться? Как не к Богу, блин. Мне же надо нормально дойти до дома. Потому что машины едут, а у меня розовые шорты. Прикиньте, вот тут вот коричневый окрас. И я бегу вот так. Представляете, да? Все нормально. А я розовые шорты не испачкала. И вот, доктор, вот этот вот синол производят здесь. Тоже, да, зовут так. А можно один вытащить, посмотреть, да? Ага, вот. Я пью в капсулах, но почему-то здесь... А почему я же пью в капсулах, а почему здесь синол такой? Она у вас, наверное, тут. В меде тоже используется. Это другой, да? Вот тоже синол, но это в меди, а ты в капсулах. Эффект такой же. Другой синол, доктор. Бал менен, буталган, доктор. Детокс, снижение веса, очищение кишечника. Вот, прикиньте. Блин, так как будто понюхать. Как будто этот. Ну, можно понюхать, да? Да. Ага. Вкусно пахнет. Медом пахнет. Медом, реально запах меда. И бассейн. Блин, вкусно пахнет. Меня сейчас вы, кстати, а что магаз? Нам еще 3 часа обратно ехать. Он еще теплый, потрогай. А можно попробовать вот отсюда вот так взять? Нельзя. Ложечкой можно. Ложечкой, да? Вон там все стерильно, доктор. Все серьезно, между прочим. Ага, вот. Скоро я не только буду выпускать эти шортики с майками, я скоро вообще займусь серьезным производством, между прочим. Почему вы думаете, я сюда пришла? Я скоро буду синол выпускать, и нам пора. А, можно, да? Миша, пожалуйста, немного, ладно? Нам 3 часа ехать обратно. Или машина осталась. Вкусно, да. Можно еще? Да. Только немного. Да, ехать. Ну, вкусно, спасибо большое. Кто не понял, хочу сказать. Я хочу сотрудничать с этим заводом, я хочу свою линейку выпускать. Не одежда, а линейку синола. О, правда что ли? Свежий. Свежевыжатый синол. Балмана бердыляр меня тут, понимаете, да? О, давай попробуй. Вот, Вы потом до дома доедете. Раз уж обосраться, все втроем обосремся, давай. Да, от такой дозировки не будет. Прикольно, да? Вообще. А что это? А почему он зеленый? Это потому что сено работает там. Ага. Сено на то. Зеленый, давайте покажем. Ага. Мы вот давайте посмотрим вообще, как на самом деле Дутар выглядит сено. С чаем же можно пить? Сенно. Как правильно называется? Сенно. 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 Вот смотрите, Дутар. Она вот такого ярко выраженного зеленого цвета. Для синола используется оливковое масло самого высшего качества. То есть мы закупаем, видите, оливковое. То есть там Смотрите, итальянское в прям. составе получается, да, самого высшего качества. Люди даже себе на кухне в салат делают, не покупают такое качественное масло, мы покупаем самое качественное. которое Я можно смотрю, вы не экономите на производстве, да? Ну, мы же хотим, чтобы людям полезно было, поэтому мы
ну, не можем по-другому. У нас вообще принципы есть: не обмани, не навреди и люби. Любить клиентов, любить сотрудников, любить партнеров, поставщиков. И желательно, как холодец. Грубо говоря, холодец в такой форме, поэтому можно безопасно держать. Ага, так что достар, біліп қойыңыз. Это из натурального желатина сделана капсула достар. Эпикинде каждый день куркума менен черный перецтан ашарға пішірмейсіздер. Вот можно вот так вот капсулу брать и пить. Куркума вообще на самом деле очень полезный продукт. У меня вот мама, да, что бы ни готовила, она всегда добавляет куркуму. А если вы в еде не любите куркуму, то можете вот готовую капсулу брать. Короче, Дултар, представляете мне, этот аппарат, да, сам ровно, математик считает, прикиньте, он не ошибается, этот аппарат, ровное количество, 150 капсул насчитывает, набивает вот эту вот баночку и потом следующую. Представляете ему? Он говорит, не ошибается. Человек вот может ошибиться, а он нет. Тут вручную почти ничего не делает, тут полная автоматизация. Сколько вообще стоит вот такие аппараты закупиться? Я не могу сказать. Ну вот примерно вот недешево. этот вот эту мембрану клеит аппарат. Сколько Если стоит? в среднем аппарат, примерно 1 000 000 рублей, один аппарат. Но они разные, есть там за 500 тысяч, есть за 5 миллионов рублей. А вот это вот помещение в аренду берете или у вас свое? Мы берем помещение в аренду, мы считали, если строить самим, Ага. то надо взять кредит. Но мы кредит не берем, потому что это не халяльно. И мы посчитали, что нам правильнее будет не платить кредит, а платить аренду. Плюс-минус это то же самое. То есть и по деньгам... А сейчас же халяльные кредиты есть. Халяльная ипотека есть. Она все равно очень дорогая. То есть выгоднее платить аренду, но зато, и плюс мы же каждый год растем, почти каждый год мы увеличиваем производство в 2-3 раза. Это что за масло? Эфиопия. Эфиопия? Да. Это что такое? Это масло? Это масло черного свина. Черного тмина? Эфиопия. Из Эфиопии, да? А что, у нас тоже тмина нету, да? Нет, у нас не растет. Ара, это время не растет, что ли? Бал БЗ, бал. Зато это балма. Я в огород зажала, оно не созревает при нашей широте. Да? Короче, прикиньте, бұлар даже тестировать қарағандар. Заводтың ужалары, тмин утыртып қарағандар, достар. Нифига не растет, ай, растет и не созревает. Масло черного тмина тоже очень-очень полезно для нашего здоровья. Масло черного тмина – это основной иммунитет, поддержка иммунитета. Масло черного тмина есть очень редкое вещество тимофенол, которое всего в пару растениях есть в мире. Вот оно напрямую влияет на белочковый жир, который у нас вырабатывает иммунитет в организме. Все, кроме смерти, лечит тмин. А здесь такой есть, поэтому от всего, по идее. Свежевыжатый Дултар, масло черного тмина я пробую. Ядреный, да? Ой, вообще капец. Нормально. Миыңды майдап қойма. Вообще ядреный. Он не моргнул даже, меня шипы. Нет, он... Лучше, наверное. Ты пил, что ли, раньше? Он даже не моргнул. Что, отличается? Ну это прям... Ядреный, да? Наедай-ка ложку. Ложка. Вообще достойно. Потом пошло, блин. Вначале нормально было, потом... Вот когда я вот этот коллаген начала пить, да, потом узнала, что вот этот коллаген выпускает Нефтекамский, біздің Башкортостанда халяльный коллаген. Мен шуны біліп қалдым да ведь енді. И потом что-то как-то вот, знаете, я еще тогда подумала, думаю, нифига себе, біздің Башкортостанда, мен там хақы нормальный сығаралар, типа, уйданым, да. И вот, знаете, все равно Бог вот читает мысли, да, и каким-то образом, да, мы вот, они вышли на меня, производители, вышли на меня и предложили мне, говорят, вы не хотите с нами поработать? Я говорю, а почему бы и нет? Будем вместе сотрудничать, работать, и, может быть, я тоже буду выпускать коллаген вместе с ними, достар. Но продукциялары действительно хақтары нормальные, качество хорошее, да, потому что на коллаген алабаштахан, турецкий, не дарят, алабаштахан коллаген, да, хақтары не дешевый коллаген-то, 1 жарымнан башалап кетеді. А был, допустим, бүгінгі күнге вот 1000, ну, это вообще смешно. Это да, это очень дешево. Моя мама фанатка Шамиля Аляутдинова, достар. А мне так интересно стало, как он стал соучредителем. В прошлом году я съездил к нему на тренинг, мы с ним познакомились, пообщались. Потом я к нему пришел на консультацию, начал рассказывать про нашу компанию, просто как консультацию. Он заинтересовался, и в итоге мы разобщались, и вот он приехал в прошлом году, инвестировал в нашу компанию и стал соучредителем. Производство проверил, все посмотрел, вот приехал, да. Ну, раз уж Шамиль Аляутдинов с вами работает, значит, и я буду. Побывали ведь енді, побывали, мына менің дикцияма вообще проблема. Мына мен азаматты тыңлайын да, побывали, Побывали, вот побывали. Енді кімді, как раз күшті, неме тебе айтайын. Он сказал, всех чиновников выявим. Вот так сказал. Выявим всех. Выявим! У меня с дикцией проблема. Я вот азамата слушаю, да, и прямо наслаждаюсь, когда он говорит. Вот действительно, оказывается, можно даже получить наслаждение
от того, что как человек говорит. Матур етіп шундай четко, ясно етіп сөйлей, evet. И меня даже уят болып кете қойды. Мен там әмин те алай сөйлей білмеймін. Ярты сөздерді глотаю, какие-то буквалар düşіп қала. Это все дикция, надо Вы заниматься зато дикцией. очень мотивирующая коллега. Да? Когда вы начинаете говорить, прям вот по струнам души прям проходите. Думаешь? Не, И вряд не ли. думаю, знаю, Миша. Да? Ну так А. сколько мы эфиры проводили, когда как начинаете свой мотивационный спич. Да, он да, прям таралай, там, блин, вообще классно мотивируете меня. Да? Шапаки. Так что мотиватор вы вообще капец. Зато мен мотиватор. Білдіңіз. Бұл масло черного тмина, мына, честно скажу, 1 сағат менің тамағымды яндырып тұрды, ашқабанымды яндырып тұрды, и башым зымбырдығы сықты. Вы представляете, даже башыма берді. До такой степени мощный ол масло черного тмина Эфиопияна келген. Я просто ошалела от Надо него. было чуть-чуть принимать, а то вы там конскую дозу как... И еще мен ас инем. Не завтракали мы, и без жуайтов эстикте, и Азамат хорошо Да, у болды. меня тоже изжога была вот здесь чуть-чуть, да. Да, потом отрыжка пошла да, меню. И вот что хочу сказать, доктор, очень сильно понравилось производство. И я решила, приняла решение, егеттермен, я теперь веган была, постоянно мен я теперь веган была. Егеттермен, мы приняли решение, Азамат, Инна и Найлана юхун тойдырып алды, хырылдап ұйықтап алды ол. Выпускать свою оздоровительную продукцию. То есть свой бренд. Да, свой бренд. Мне понравилось масло черного тмина, которое они выпускают эфиопский, вот индийский. И очень сильно понравилось качество. Они прямо трясутся над качеством. Работают на Стерильность, вот совесть. стерильность вообще, Стерильность, да, да. то есть Тазалығы үшін прямо улипаралар, evet. Вот это мне понравилось, и они меня вот этим подкупили. Я пришла, вот действительно располагает к себе. Да, да, да. Ну там И- видно, что это реально, это не на камеру, а что они реально, они сотрудники так работают. Да, и то, что соучредитель у них сам Шамиль Алиутдинов. Да, Алиутдинов. Да, Алиутдинов. Шамиль, это муфти, имам, да, муфти там в московской мечети. Такая красивая. Какая красивая, Красивая. Нифига Вообще подобного, красиво. сарашмараш, блин. Я не Тебе могу так- привыкнуть к своему лицу. Я смотрю в зеркало, да, и вот не понимаю, кто это. Я привыкла, что у меня лицо такое пухленькое, щекастое и ни одной морщинки. А я сейчас смотрю, да, думаю, «О, кто это? Такая красивая. Красиво. Че, тут вообще ничего нету, Диля. Как это? нету. Вот смотри, Диля, я что хочу спросить у тебя. Почему мына ошо туялар, хаталар, яшелгина, матургыналар, ошай мына туттары. Чем они их обрабатывают, что они такие? А үйге алып қайтып қойған, блин, харғайып, улей ағышып тұралар. Здесь, Почему во-первых, так? они в тенечке находятся. Туи, значит, тенек, что ли, любят? Ну нет, просто имеется в виду, они здесь от этого не страдают, потом не пересушиваются. Ну, я такой материал не особо люблю. Вот меня взять то же самое. Волнемело вообще. Ну, коника. Коника? А нет, ель Альберта Глоб. Ну, примерно одну из... Ой, одну ель тоже. Альберта. Достар қарағат, ель Альберта. Альберт. Вот такой не советую сажать, потому что это одно мучение. Да? У меня харгает нитер. Короче, не нашего климата это все. Посмотри, мына хақын. Вау! Мына. Прикинь. Прикольно. Ти мынаны қара. Етемен өсерелі. Красивый, конечно. Ну красиво, ну не етеменге шу біреуді алмайын да. Ну да, а то все говорят, в Леруа дешево, на самом деле дорого, Ну, оказывается. я Я ду- сюда не захожу, не смотрю. Я даже. думаю, лучше бидреге отыртырға, чем етеменге ілімеге отыртырға. На нее кашку повесить. Ой, я не знаю, я здесь не работаю. думаю, работаете. Диля, тебя везде узнают. Как садовода. Да, как садовода. Кличка меня бердек. Ай. Не так-то ландшафтный Диля, дизайн. да, Диля садовод. Даже Леруа Лакишар подходит. А вы не подскажете, вот это как посадить? Мен елінде язылған, что ли? Диля садовод тебя алған. Диля даже говорит, тебе Леруа, говорит, должен с тобой заключить контракт и выплачивать мне за рекламу, потому что им постоянно нужно Леруа или реклама, чтобы какие-то меня баштара. Бесплатно. Давайте меня нафиг кашпо бесплатно. А то хатвятага. Маркетологи слабые. Да, маркетологи у вас слабые. За 7 тысяч кашпо хатвятага. О, мына, Диля, смотри. Мына. 965. Белый кашпо большой. Ну, это комнатные, конечно. А, комнатный, что ли, это? Но они комнатные. Просто автона щебенка, которая утяжелить нитнага. А тебе этот какой надо? Высокий надо или какой? Или маленький? Желательно 2 высоких и 2 квадратных небольших. Не, щебенка алар. Ярылмага. Щебенканан ярылатайм. От тяжести может ярылырға. Серый, говорит, сейчас в тренде духа. А я хочу вот такой красный, посмотрите, бирюзовый, синий, желтый, яркий, такой зеленый, прикольненький. А Диля не хочет такой. Серый, говорит, надо. Че? Еще форма, конечно, красивая. Ну давай такой Но возьмем. это в сторону террасы можно поставить. Давай террасу ягода и штуку подхуярить.
Смотрите, тут кустары бар, очень удобные. Вот туда. Стоит 1243 рубля. Диля даже горшки подбирать умеет. А я ни сажать, ни горшки подбирать. Но красоту люблю, цветы люблю. У вас такая красота, такие деревья, такие цветочки. Вы такая, говорит, молодец. Я говорю, блин, это не я молодец, говорю, это все Диля это. Я, говорю, сама ничего абсолютно не делаю. Все, говорю, Диля. А они говорят, кто это Диля? Я говорю, Диля садовод. А кто это ты? Это Диля садовод. Блин, Леруаға келгесі меня прямо, у меня какая-то тяга до второй тайм на меня, ошында нейдер кашпалар қара время это и параллельно меня тянет прямо в отдел паласов. Я боюсь вообще туда идти в отдел паласов, потому что вы сами знаете, я могу купить опять палас. У меня просто, да, у меня вообще какая-то мания, тяга к паласам. Опять вот спрашивает советы у Дили. Они такие вот. Диля, у тебя маңдайында болған Диля садовод, ландшафтный дизайнер. Вот, видишь, Диля, видишь? Диля, короче, выставила композицию из серых этих, да, и сразу же вот девушка заметила. Она говорит, так прикольно смотрится. 2 тележки горшков набрали, доктор. Вот такие серые, квадратные набрали. Коричневые, серые, светло-серые, темно-серые, черно-серые. Батас! Это что такое? Это вот. Склад. Это вот, говорит. Смотрите, что она еще мне везет. Обалдеть, бунда. Туп-тулы, багажник, бунда, блин, білмеймін бұл кашкаларды хайдыралдың бір жоқ. Алтына, ты чё, как мы вместе? А сәскелеріңде? Сәскелер сверху. Говорит, қайтып өткенсі сейчас сәскелерді біз едіп қойғақ. Грунт, 7 мешков надо, говорит. Мужчина, помогите нам загрузить грунт. Ну, пожалуйста. Сколько у вас за день таких вот, Ну, пожалуйста? пожалуйста. Да нет, ну нет такого, правда. Спина у меня Пожалуйста. одна. Да? Да. Эх. Можем доставочку вам оформить. Не, это долго нам сейчас сажать надо. Я и баба, и мужик, и весь грунт, это я, пока я оплачивала, уже все сделали. Прикиньте, как стыдно. Вы бы видели, сколько мы загрузились до фарма, это все цветочки, грунт, это вообще капец, капецкий, полный. Она вон арта еще не это, что там, кора. Прикиньте, вот полная машина цветов и это грунта. Сейчас приедем с Дилей, посадим тигам балаем. А у меня блинчики есть. Вы блинчики. Бұны блинчикіма соблазнять етті алдатып блинчикка. Сейчас, короче, с Дилей сидим, разговариваем. Диля говорит, когда я, говорит, отдыхала, раньше, говорит, у меня совесть, говорит, меня начинала мучить, говорит, то, что я отдыхаю. Вот, кстати, у многих деревенских вот такое вот чувство вины, когда отдыхают они. Как будто, блин, это не, нельзя как будто что-то постыдное делать. И у меня тоже так было. И есть на самом деле, я до сих пор от этого чувства не могу избавиться. Когда я отдыхаю, да, вот ничего не делаю, тупо лежу на диване один день, да, у меня грызет внутри вот тут. Меня вот это сразу ялкау, бездр, типа, уж это идея ваша. Знаете, откуда это идет? Из-за воспитания. Нас в деревне так воспитывали, потому что, не дай бог, ты вот будешь сидеть, тупо сидеть на диване и смотреть телевизор. Хин, ялкау. Какого черта хин утрахын көдебой диванда телевизор қарап? Анда шуны істер керек, мұны істер керек, тігін істер керек. Какого черта хин китап оқайһың? Огородный қарарға. Да, вот дұрыс айтасың. У меня даже случай был, я так хотела «Войну и мир» прочитать, не помню, какой класс это был. Летом, в общем, вақыт табылманы. Запрещали ведь инде олақ отырырға китап оқып. И мен зимой так заболела, и одна яттым тура алмай. Никто не понимал, что со мной происходит. Меня сразу больничный, или как это там называется, берделерді. И одна турмайынса ятып, шел 4 тома «Войны и мир» рахатлянып прочитала. Да? Какое счастье я испытала вообще. Да. Вот как психосоматика работает, да? Да, действительно, Оқып блин. біттім, да, потом нормально, хинде мен тұрып Да? кеттім. Вообще. И теперь мы не умеем отдыхать. Чуть- Умеем, учимся же. Да, учимся. Вот Диля, говорит, научился, а я не могу до сих пор научиться, блин. Диля, Что там еще? желтый цвет любишь? Смотри, выбирай вот 2 майки. Вау! Валберстон, короче, заказала. Бразиль. Менің папаны Пеле деп называли. Вот. Айтып, ошоны көрһәләр. Скажи, менә дочка Пеле. Ага. Пип қарашын ярам екен. Неше ярамаһын. Зур болып қоймаған тем. Мен же вообще худышка. Нет, это маленький размер. Ну, вот это и красивее, конечно же, біздің башқұртларға ала ярамай, уж айтып кеп. Тебе идет, Диля? Дочка Пеле. Да, очень красиво. Еще кеп. Тебе идет, оказывается, вот такой желтый, зеленоватый цвета. Вообще красиво. Елтаңда тоже. Рахмет. И майкалар кең. Тігінен де киіп қара.
Ты говоришь, Хиня? И говоришь, что ли? А я 4 штуки заказала. Офигеть. Альберт кайтмадым, конечно. Это нам надо на сплав у них ехать. Точно! Весь Харри кийин балаң да. Мы команда из Бразилии! Я! Пеле чемпион! Смотри, очень Вообще, красивые. да. Короче, это футболки я взяла Валбреста. Заказывайте. Ссылку не оставлю, я не знаю, потому что ссылку. Не, вообще качество классное, Да. кстати. Прям приятный к телу. Тенге нормально? Вообще. Мен көрдім де, мен расцветка ұқшаны. Вообще. И заказала. Да. Прикольно, да? Да. Или менен тысымай айтып, мына харымайда қоймақты поджарили. Сейчас будем пить чай с қоймақами. О! Тамна. Вообще-то, это что за красота? О. Хрустящие. Мен астынан алғаша эстерәген. Диле. Они настолько вкусные, походу, я 2 штуки съем. Это очень вкусно. Они такие вкусные. А что ты решил, что ли кисловатые будут? Ну, не знаю, по фото-видео так казалось. Да? Но они такие вкусные. Это вообще... то, что дрожжевые тебе так казалось. Мгм. Дрожжевые, кисловатые бывают, да? Вообще просто они... Это просто божественная еда. Ты да қалау ты? Я говорю, Сүй. Сыр? Да, Впервые в жизни слышу. да, Альберттарда қабақ дейді. А у вас что говорят, вот эту штуку? Гвоздь это. Обалдеть, вот это прикольно. Да. Что, тебе самое ответственное задание? Ага. Что, дырявить? Тиши, А если он треснет? Вот у него дырка. Я тебе сказала, треснет! Бляха-муха! Был бы первый пробный Ай. знакомый. Ну вот как раз уж надо голосовать. Ну да, пойдет. Давай, Аннаша, я рада бухтала. Не, Улай, не надо. А что такого-то? Почему он треснул? Ну попробуй осторожно, чтобы он Угу, не- А осторожно. если вот так тише покарала? Почему? У него же должны быть дырки. Ой, бляха-муха, я тебе сказала. Пойдет. А что такое? Паша! А что такого-то? А если с этой стороны? Угу, с этой стороны. Как? Как я внутрь засуну вот так, что ли? Тяжелая, ты вот это одна таскала, ма. Охренеть, Диля. Я с ума сошла, это вообще тяжело же. Бисмиллахиррахманиррахим. Сколько ложить? По чуть-чуть, да, потому что еще и хватит пока. Пошел сама, потому что еще со сканера тут. Так. С 1 сентября, если закроет Инстаграм, рекламу не надо будет делать, я приду к тебе на работу. О, весело. Цветочки, я тебе контент-менеджером приду. Хочешь? Буду контент делать тебе. Сажать и контент делать. А что? Что, прикольно? Ну, Да еще уж на тишек все. да? Тишек мейкер ты будешь. Тишик-мейкер. Точно. Эй, куте. Давай вот так ложать. Не-не-не, вот эти два, видишь? А может вот так Их отрезать надо? вообще Вот надо. смотри. Изнутри отрезать Вот надо. смотри, как хорошо получилось. Вот так, ма. Она. Оно и кырга просто надо подрезать. Вот. Фу, что за фигня? Точно с ней все нормально? Или она сдохла? Я буду сегодня готовить курицу в духовке с овощами. Через инфекцию желудка у меня обострилось чувство обоняния. Я даже сейчас могу работать сомелье. Или кто там, который запахи чувствует человек. Как назвать его, не знаю. Нюхальщик. Фермерларинен куттары. Ты неме? Тауыққа жилет толтырдыңыз, что ли? Менің баштары. Это что? Это нормально? Или что за фигня? Вот это, во! Что это такое?
Короче, друзья, я вам забыла показать, что получилось. Вот тут овощи, морковка, картошка, кабачки и куриное мясо. И все, вот это я поставила в духовку. Смешала я майонезом с чесноком, поперчила, посолила. Подсолнечное масло чуть-чуть добавила и все. Остаток мяса вот на бульон пустила. Косточки. Все, скоро будет готово. Очень вкусно, кстати, получается. И быстро индуфала. Что там делать-то? Оказывается, тоқтатып ауыр су біледі, питаться ете ме біле. Бляха-муха, шаримсен. Боттар алып қойып отырды мені. Ала қоймаймын ақым. Темір аламын алған аяғын біледі. Потому что не дай бог, бірі баланы или бірі машинаға түші біледі. Қалғандар несіге іштеп Алар обычно так кетесіз мақтана біз етем атушай, бір-бірсін ауыр етті біледі. Ну, көптері чайышты, тактиканы білерге рай несіге Бұл іштеп. электрдегенде. Солай, короче, кезеге забор ята біледі. Хин ярай үй алдына қоймайын тегін. Бірей баланың бірей кішінің өттіні сбоку может алып? Жоқ, бұлар бұлттар отырды енді. Нағытталым забыл. Смотри. Қайта солай ашайдым. Ну, дейлер шулай ашай, представляешь? Вообще сейсерға тейші. Нет, кәдір қашап қарай. Хватит. Тәмема? Біз, короче, Анапаға барып Альберт менен мейін ротаверсінен заболел. Азали Валиева біледі. Короче, Азалия Валиева менен сысқақтап сықты. Үсіме тұртқан. Пиво сәуді югырабы, туалетке. Ашайбыда югырабы, маз келдік. Пойди, какой у тебя контейнер? Это у меня Аделина эти контейнеры принесла. Потому что Точно. әпкейтелі контейнерларды. Еткеме Аллах аппет. Шанху мутегені. Ардагень у меня в нашем еткелі. Все, хватит. Вот это тебе на завтра. Ой, На обед. спасибо. Спрячу подальше. От кого ты будешь прятать? От себя. Каждой из композиций добавляем такой цветочек. Он у нас пойдет на задний план. Потом дальше добавляем злаковый. Это у нас овсяница. Она пусть у нас будет тоже вот этот задний. Нет, вот так посередине сделаю. Это у нас лобелия ампельная. Пойдет на вот этот план. Так, это у нас вербена ампельная. Так, вербенушка наша. Вербенушка наша пойдет у нас сбоку. Добавим цинерарию. Цинерарию у нас вот здесь верхний возьмет. Летние композиции можно каждый год чередовать. Вот здесь вот у нас использованы, получается, многолетние цветы и однолетние цветы. Комнатные цветы также использовали. Очень и очень красиво в перспективе. Нухматур. Нухматур. Щучка дернистая. Ой, я так люблю вот этот злак. Луговик. Он прям вообще шикарный просто. Он очень красиво смотрится в композициях с многолетними цветочками. Так, это у нас полынь. Полынь Людовика. Мощная корневая система. Сажать можно в любое время. Просто берете и пересадку делаете. Вот так вот корневую систему надо немножко разобрать. Так, здесь мы посадим ампельную петунию. Цинерарию сделаем с этой стороны. Синюю лобелию с этих с двух сторон. Ай, қалай тұрағың әлі. Немеке, богиня плодородия мәлі, кім бұлалу? О, ничего себе! Ты прямо стоишь как богиня плодородия. Запомню, буду использовать эту фразу. Хотите, чтобы у вас все было плодородно? Вызывайте меня, Да. богиня Да, плодородие, Дилю. Приду, оплодотворю вашу участок. Рулонный газон, укладка под ключ, кстати. Рулонный газон под ключ кімге керек? Яды қыз Диляның ссылкасын қалдырдым. Автополив. Автополив еще. Дизайн-проект. Дизайн-проект. Посадка деревьев. Диля садовод, посадка деревьев. Все под ключ.